Кимберли приветствовала невесту своего сына, Диану, с теплотой и радостью, веря, что это начало новой прекрасной главы в их семье. Когда она взяла Диану за руки, готовясь поделиться сердечным посланием, ее взгляд упал на что-то, что заставило ее застыть в шоке. Родимое пятно на. Рука Дианы казалась до жути знакомой, пробуждая болезненные воспоминания, которые она годами прятала. Сын Кимберли, Ричард, переехал в Чикаго 4 года назад, и хотя поначалу они поддерживали связь, их разговоры становились все реже по мере того, как он все больше погружался в работу. Она очень скучала по нему, но понимала, что ему нужно строить свою собственную жизнь. Однако она часто беспокоилась о том, что он живет один, зная, что, будучи интровертом, ему может быть трудно наладить близкие отношения. Через год после переезда Ричард взволнованно рассказал, что встретил замечательную женщину по имени Диана. Кимберли никогда раньше не слышала, чтобы он с таким восхищением отзывался о девушке, поэтому она знала, что Диана должно быть особенная. С годами он все чаще говорил о ней и, в конце концов, объявил, что они помолвлены. Кимберли была вне себя от радости и сразу же начала готовиться к свадьбе, горя желанием познакомиться с женщиной, которая покорила сердце ее сына. Пара решила провести свою свадьбу дома, что привело Кимберли в восторг, поскольку это означало, что ей не придется далеко уезжать. Она с любовью и самоотверженностью занялась подготовкой к торжественному дню, чтобы все было идеально. Несмотря на то, что Кимберли несколько раз разговаривала с Дианой по телефону, она никогда не видела ее фотографий, что еще больше усиливало ее желание встретиться с ней лично. Когда настал день свадьбы, Кимберли надела свой лучший наряд и направилась к месту проведения мероприятия, ее сердце переполняло волнение. По прибытии она заметила Ричарда и бросилась обнимать его, переполненная гордостью и любовью. Но как раз в тот момент, когда она наслаждалась радостью от воссоединения со своим сыном, она повернулась, чтобы поприветствовать Диану, и почувствовала, как ее мир перевернулся. От вида Дианы, стоявшей перед ней в красивом белом платье, захватывало дух. Она сияла от счастья, тепло представляя себя. Кимберли ответила восхищением, назвав ее красавицей. Но когда она взяла Диану за руки, ее взгляд остановился на родинке, и ее охватила волна шока. Ее руки задрожали, когда на нее нахлынули воспоминания. У ее биологической дочери, пропавшей много лет назад, была точно такая же отметина. Отчаянно нуждаясь в ответах, Кимберли спросила Диану, где сейчас ее родители. После того, как ее представили, она тихо попросила разрешения поговорить с ними наедине. Глубоко вздохнув, она осторожно поинтересовалась, не удочерена ли Диана. Этот вопрос сразу же выбил их из колеи. Они обменялись нервными взглядами, прежде чем неохотно признать правду. Они нашли брошенную Диану в детстве, и после того, как сообщили об этом в полицию, а родители так и не объявились, удочерили ее. По мере того, как Кимберли переваривала их слова, Диана, наблюдавшая за происходящим издалека, становилась все более встревоженной. Когда она услышала, как Кимберли упомянула, что ее дочь пропала без вести в Алабаме 20 лет назад, и у нее было такое же родимое пятно, она больше не могла молчать. Ошеломленная, она побежала к ним, крича: «Это правда? Меня удочерили?» Ее приемные родители, теперь явно взволнованные, подтвердили это, объяснив, что они искали ее биологическую семью, но так и не нашли. Диана была опустошена. Самый счастливый день в ее жизни внезапно превратился в кошмар. Если Кимберли действительно была ее матерью, это означало, что Ричард был ее братом, и их свадьба не могла состояться. Убитая горем, она повернулась к Ричарду и зарыдала, извиняясь и говоря, что они больше не могут быть вместе. Но, к ее удивлению,
Ричард остался спокоен, взял ее за руки и ободряюще улыбнулся. Затем Ричард рассказал ей правду о себе. Он не был биологическим сыном Кимберли. Потеряв дочь, Кимберли усыновила Ричарда и растила его как своего собственного сына. Это означало, что он и Диана не были связаны кровными узами, и их любовь не была запретной. Волна облегчения захлестнула всех, когда случился этот шокирующий поворот событий. То, что началось как душераздирающее открытие, превратилось в чудесное воссоединение. Со слезами радости на глазах Кимберли дала им свое благословение, и свадьба продолжилась, как и планировалось, теперь с еще более глубоким смыслом. Этот день закончился не только празднованием любви, но и долгожданным воссоединением матери и ее потерянной дочери.